Привет, ребята! Снова с вами Жека Художник в своей творческой мастерской. Сегодня я приобрел вот такую вот машину. Фрезер. Буду делать обзор. Это Henkel Home THRO 1100E. Это, видимо, его серия для домашнего использования. Ну, откроем, посмотрим. Мой старый фрезер поломался, ушел в горы. Так, здесь у нас гарантийный талон на 1 год. Так, здесь у нас паспорта. Здесь у нас направляющая или опора. Это у нас вот это вот две направляющие. Они раскручиваются. Здесь получается у нас такой болт. Болт раскручивается, вставляется в это отверстие сюда и закручивается две штуки. Так. Прибамбасы всякие. Это у нас пылесборник. Ключ для смены фрез. Копировальное кольцо. Это у нас вроде как цанга на 6. Зажимная. И это у нас такое приспособление. Вот так вот оно фиксируется. Потом ставится сюда. Но непонятно, каким концом его регулировать. То есть это получается, когда он будет установлен на самом фрезере, выталкиваться ближе дальше. Так, и далее у нас фрезер. Вот так он выглядит. Такой вот смешной. Так, что у нас на фрезере? Давайте мы немножко пройдемся по данным, по его характеристикам. Что у нас написано? Так, видно? Значит, 1100 ватт потребления. Где у нас обороты? От 11 тысяч до 30 тысяч оборотов. То есть минимум 11 тысяч, максимум 30 тысяч оборотов в минуту. Далее, год изготовления. Страна изготовления у нас, как обычно, Китай. Ну и так далее, в принципе, уже не важно. Ну, 1100 ватт, я думаю, что должно хватить для небольшой работы. Здесь у нас есть такая штука. Она для точных настроек. И такой револьверный механизм для регулировки глубины фрезера. Значит, установили себе регулировку. Также, в принципе, можно ее вытащить и выше, и ниже. То есть ее можно поставить и вот так вот, зафиксировать. Давайте чуть выше. И тут у нас есть вот такой вот
как его назвать, бегунок. 1, 2, 3, максимум 5 сантиметров. То есть вы выдвинули, зафиксировали в этом положении, потом выдвинули на сантиметр глубже, и уже в таком положении можно работать. Далее есть точная подстройка. Можно вот так. Так фрезер поднимается. В эту сторону он опускается. То есть это точная настройка. На самой рукоятке у нас скорости. Меняем скорости. С левой, получается, в левой руке у нас фиксатор. Он немножко неудобный. Для левой руки он немножко неудобный. Лучше бы поставили на правую руку. На правой руке у нас пускатель. Но пускатель не имеет фиксации. Фиксирования. Так, далее. Послушаем мотор. У мотора такой резкий пуск, поэтому когда нажимаешь на пускатель, его аж дергает. Немножко такой неприятный минус. Далее есть вот такое стеклышко, для того, чтобы пыль не попадала на человека. Пылеуловитель ставится, я так понял, с этой стороны. Ага. И снизу у нас получается вот есть два болта с гайками. Вот эти два болта закручиваются сюда и фиксируют пылеуловитель. Так же самое вместо пылеуловителя можно установить копировальное кольцо. Вот таким образом. Так, что нам еще надо? Давайте вытащу из розетки. Что у нас еще есть? Угу. Ход плавный. Давайте поставим фрезу. Для замены фрезы вот здесь есть кнопка, вот, которая фиксирует шпиндель для замены фрезы. Так. Поставили, закрутили. И вот таким образом зажали. Так, посмотрим, что у нас с этим добром. Устанавливаются они, я так понял, с этой стороны сюда. Так. Так, немножко неудобная фишка. Немножко неудобно все это делать. Не продумано.
немножко неудобно в том плане, что площадка здесь узкая. И фрезер вот так вот переворачивается, когда толкаешь. То за что-то зацепится и вот так вот переворачивается. Ну давайте мы фрезернем что-нибудь. Поставим вот так вот на середину. Вот так все это получается. Значит, из-за неудобства бегает фреза и получается немножко неудобно. Но это не проблема, это надо, чтобы заготовка была зафиксирована на столе, чтобы она была неподвижна. И тогда все ровно получится. Но в принципе неплохо. Елку вот так вот фрезерует. Это уже в принципе свойство елки. И самой фрезы. Фрезер тут ни при чем. Так. Далее. Сколько я за это добро дал? Что-то в районе 70-60 долларов. Даже 70. Около 70 долларов я за это заплатил. Ну, такой неплохой фрезер. На мой взгляд, мое мнение. Давайте посмотрим еще маленькие обороты. Окей, есть разница. Хорошо, спасибо за просмотр. Ребята, не забываем подписываться, ставить пальцы. И до новых встреч.